Юрка мой земелья, Миха, начальство. И бас... <свят> и басай. Сейчас будут лететь и подарочки. Вот. Да Полетело. Полетело. <laughs> Бэха Семерка Охуенно, да. да Да, да, да Еще будете стрелять? Да Да, не не успел нах. То наш блиндажик. Миночки. Вот. Наш конвейер по сборке мин. Цинки из -под пороха. Пакеты. Муха. РГД 26. Вышебний. 12 12-й калибр. 12-й Это охотничьи патроны 12-й калибр. Порох хуй. Дежурное место. Наш командир. И вот гора ящики. Но собраны кассеты уже, да, с полностью. Мы с той стороны подъезжаем. Да, да, с этой стороны лучше. Вот <По> себя наши. Это хавчик варится, бля. Чуть погреется, бля. А, тут же одна интересная вещь я. Вот если тут выдно. Сейчас положить мин. Нам их привезли они в таком состоянии я немецкий выкопывал в лучшем состоянии. Вот, а це он труба лежит шмельно. Не, РПГ обратно. Ну, десь есть шмель, нам два штуки привезли. А тут стояло СПГ и АГС. Ну, десь тоже ребята уже перетянули. Ну а там я уже снимал. Это здание колись было целое, когда мы приехали. А сейчас такая вот херня. Когда мы приехали, эта крыша была целая и забор цей был целый. Вот это перед забором град. Черный, 15 метров 15 закидало грязюкой. Подарочки ушли. Руй готов. Готов. Не-не-не. Призрак. Призрак. Готов. Я... Ой! Призрак, я не <связь> могу. <связь> Подарочки. Ушли. Я... За тем окном я стоял с ящиками, а вот тут вот на ящиках дзюрочки, а кто, кто минус забрал? Сережка? дай, ну дай на секунду сюда.